Всем привет, народ! Сегодня у нас будет формат видео немножко не такой, как у меня на канале, да. Сегодня мы будем разговаривать про Telegram-бот Voxel, но немножечко в другом формате. Сегодня у нас будет небольшое интервью с игроком, который у нас находится в небольшом топе в лидерборде, который играет уже энное количество времени и который благодаря своим умениям, своим талантам, так сказать, без вложений в проект Voxel умудрился заработать энную сумму денег. Сегодня мы узнаем, сколько он умудрился заработать, как он это сделал, ну и позадаем ему вопросы, которые помогут вам, возможно даже помогут мне как-то развиваться в этом проекте и как-то пытаться зарабатывать без вложений, возможно с вложениями какими-то минимальными, но по крайней мере попытаться заработать. Итак, давайте знакомиться. Сегодня у нас будет Максим. Приветствую, Максим. Привет. Да, смотри, сегодня позадаем тебе вопросы, вопросы, которые интересуют аудиторию, не только мою, возможно, да, а аудиторию пользователей Telegram-бота Voxel. Простейшие вопросы, которые подтолкнут, возможно, тех людей, кто играет, и тех людей, кто попытается зайти в этот проект, чтобы начать в нем играть, развиваться и попытаться заработать. Так как у нас в основном телеграм-боты построены на чем? На том, что мы ждем там по полгода, по 8 месяцев каких-то аирдропов, каких-то раздачи токенов, да. Здесь мы можем как-то посредственно выводить каждый месяц какую-то иную сумму денег, каждый день даже, да, на каких-то обменах. Вот. И сегодня прозвучат тут вопросики, и давай начнем с первого. Ну и первый вопрос. Во-первых, как давно играешь в проект, когда начал? Так, ну здесь вообще интересная история. Я мог бы на самом деле пропустить, не побоюсь даже такого слова, гемный проект. По крайней мере, я считаю, что Voxel это номер один игра. Я зашел первый раз 1 или 2 марта. Тут точно посчитать, я выводил вот вчера денежку, у меня было 105 дней. То есть сегодня 106 день, а как он учитывает, включительно, не включительно, не знаю. Ну, в общем, больше 3 месяцев выходит. Ну да, да. 3,5 месяца. Зашел, посмотрел, мне сама игра понравилась. Но я полностью не разобрался и увидел, как дорого на фарм поставить. Вот ты создашь модельку, и там, чтобы поставить на фарм, надо тоже заплатить. И понятное дело, как все игры, особенно последнее время, ну, в основном скамились игры. Естественно, я подумал, сейчас положу денежку, она там проработает неделю-две, это новая пирамида, ну ее в баню. И вышел. Буквально через недельку мне в телеграм-группах, ну, довольно-таки часто попадалось, и я встречал. Вывели, продали, вывели. Ну, я решил вернуться попробовать, ну, заново, разобраться в игре. Я зашел, и действительно, потом, ну, я, по крайней мере, не пожалел об этом. Ну, замечательно. Сколько, скажи, вообще за весь этот период времени, сколько вот уже играешь, там, больше 3 месяцев, сколько уже, ну, в совокупности плюс-минус удалось вывести оттуда, ну, не знаю, в USDT хотя бы сумму? Смотри, так, если посчитать, ладно, в игре я полностью 3 месяца, да, плюс-минус я заработал где-то $1000. Тут уже зависит от курса, понимаешь, тут тон идет, продажа все за тонны, тут зависит от курса. Ну, не меньше $1000 это точно, даже по текущему курсу. А вообще в какие-нибудь другие проекты телеграммовские играл? Ой, да, очень много, начиная, ну, больше года. Даже чуточку в Notcoin я успел, но я его бросил. А Notcoin это прародитель, можно сказать, всех телеграммовских игр. Праотец. Да, да. И кстати, Voxel, мне кажется, даже он лучше. Почему? Потому что, да, Notcoin дал хорошую тоже денежку людям, но он же когда дал? После, когда уже закончился. А Voxel на самом деле можно выводить, ну, чуть ли не с первых дней. Ну, тоже считаю, тоже прошел гигантское количество, начиная, ну, но Notcoin я не затронул, конечно же.
Вот, я после ноткоина самый шумевший тут телеграм-боты начал играть, такие как хомяк, да. Ну вот с этих пор как бы началось такое путешествие по телеграм-ботам, да, и вот как ноткоин прародитель, но как Воксель в первый раз столкнулся, конечно, с таким ботом, а с механикой такой, по крайней мере. Весьма такой интересный проект, даже не в плане того, что здесь что-то зарабатывать или ждать аирдропа, а в плане того, что здесь хотя бы механика игры как-то построена интересно. И, по крайней мере, на мой взгляд, вообще самый топовый рынок во всех телеграм-ботах. То есть маркет очень Да, проработанный, построенный. полностью согласен, полностью Мгм. согласен. А вообще, ну вот заработал ты, ну, плюс-минус, там, допустим, около 1000 USDT, да? А донаты были, чтобы эту сумму вообще заработать? Вообще ноль. Первое время вообще с нуля. За все время я где-то закинул 20 тонн, но это уже было вот буквально в течение месяца прошлого где-то. Мгм. И то реинвест. А так начинал полностью с нуля. У нас тут есть, по сути, запись твоего экрана. Вообще ближайшие хотя бы там несколько, там 5-10 выводов, какие проходили, на какие суммы. Ну и можешь немножечко хотя бы рассказать, что именно продавал. Вот буквально когда-то, сегодня у нас 15, да? Мгм. 16, 14 я вывел 19, 12 11, 10 5. Это у нас 9. Но на самом деле я в основном зарабатываю не от продаж. У меня немножко другая стратегия. Продаж, как видишь, у меня там вот я за Воксики, ну это, если я не ошибаюсь, за комбо я продавал. Мгм. Вот, смотри, это 7 тонн. Вот я недавно, 8 июня заводил. И где-то тоже через недельки, две, может быть, я тоже пару тонн закидывал. Там мне не хватало звездочек докупить там до определенной коллекции. Вот Мгм. 6 тонн, 17 тонн, 12 тонн, 13, Ну, плюс-минус понятно. 12, 13, ну и так дальше. Да, да. Ну, А скажи, вообще есть какая-нибудь тактика периодичности вывода? То есть ты пытаешься выводить как? Каждый раз, когда какие-то есть поступления, либо как-то это рандомно у тебя выходит? смотри, вот каждый игрок делает свою стратегию. У меня своя определенная стратегия. Есть коллекции, которые приносят постоянный доход в тоннах. Мгм. Я сделал упор, я так себе посчитал, что сделать на них упор и выводить каждый день. Ну, как бы, возможно, это не так прибыльно, да. Но зато я знаю, что я их 100% выведу. Взять я могу для примера взять те же самые изумруды, но мы не знаем, сколько их будет, как много их будет обменов, как много, какая будет цена на них, курс держаться и так дальше. А пассивно зарабатывает он, я знаю, что определенное количество я могу вывести. Так что в основном у меня не от продаж и не от изумрудов. От изумрудов, кстати, я 30 тонн получил, прошлый обмен. На обмене, да? Да. Мгм. Да, я их немножко тоже пособирал, и сейчас у меня такое хорошее количество, но это не основной упор у меня. Смотри, какой вопрос. С чего ты вообще посоветуешь игрокам, кто только вот пришел в Оксик, да, пытается начать здесь играть, посоветуешь либо вот, если он хочет бесплатно начать играть, с чего ему начать, как лучше развиваться, и если он хочет все-таки какие-то донаты уносить, на что лучше их тратить? Мгм. Ну, смотри, давай зайдем в игру. Для примера сначала возьмем с нулевым донатом. Мгм. Абсолютно вообще с нулем. Мы зайдем в игру. У нас тут будет, я не знаю, кстати, сейчас на старте дают какое-то количество определенное. Знаю, была фигурка, Нет, маленькая фигурка. ничего не Не дает. дают. Но для этого есть, во-первых, задание. Начнем давать задания. Здесь будет их куча. Очень много. У меня просто пройденных, я их прохожу. И самое главное, вернули. Вернули ее недавно не было, рекламка. Здесь Мгм. 40 рекламок, за них дают чуть-чуть воксиков, но нам самое главное тут не воксики, нам звездочки. Мгм. Тут дается 10 вестарсов, оно меняется на одну вот такую желтую звездочку. А это, ну, прям самая основная валюта в игре, за нее абсолютно почти все. Да, да, да. Эти звездочки, зачем они нужны? За них можно покупать, вот на экране видно, коллекции есть. Эти коллекции приносят определенный доход. Боксики и что-то еще. Допустим, вот у нас Пеппа, она приносит 5 у нас изумрудиков. Изумрудик
мы собираем, кстати, мы его тоже можем обменять на тон, но он нужен нам для улучшения времени модельки. Вот у нас есть моделька, и вот снизу ее пишется, сколько времени для того, чтобы я мог ее заклеймить. У меня все модели, абсолютно все модели я сделал на 8 часов. Во-первых, оно приносит чуть больше доход, а во-вторых, я просто, да, немножко напряжно, я ставлю будильник и прохожу 3 раза. Мгм. Но дело в том, за 3 раза, я считаю, не пропускаю абсолютно времени. Очень многие топы делают 4 часа. Но они, как ты ни крути, они все равно как минимум 4 часа они потеряют. Ну, Я же я из того числа. вот, я не теряю ни часа. Да, когда бывают обновления, то ты можешь пропустить один клейм. Но Мгм. оно мне просто, я потом себе подбиваю, делаю заново графика, как мне комфортно, как мне удобно. Что Итак, вопрос. посоветуешь если вот человек все-таки решил донаты вносить, да, на что Да. ему лучше всего их потратить, ну, для старта игры? Сейчас, минуточку, я извиняюсь, я еще не договорил если без доната. Мгм. Первый, где можно заработать. И во-вторых, очень много есть розыгрышей в самом официальной группе. И просто огромное количество есть неофициальных групп, но которые и помогают новичкам. Вот просто вот зайти, и бывает такое, вот люди пишут. Ну, допустим, у меня тоже 20 миллионов, 24 миллиона. Я не раз новичкам помогал, закидывал и по 50, и по 100, и по 200 даже тысяч закидывал. Это, Мгм. ну, легко очень найти. Это кроме розыгрышей, просто так дадут. Для этого дальше что мы делаем? Нам нужны воксики, чтобы создавать модельки. И самое главное, две фиолетовые коллекции, которые приносят эти звездочки в час. Их вот идет коллекция из 4 моделек. Одна Я, если не моделька. ошибаюсь, извини, что перебью, их уже, по-моему, третью коллекцию добавили недавно. Да-да-да, новую. Ну, я ее не сильно учитываю. Для новичков она, ну, абсолютно не подходит, потому что там на фарм поставить у ее сколько стоит. Мгм. Особенно книжечка, там она собирается с 001, кажется. Ну, там очень много звездочек надо. Мгм. Самая имбовая вообще коллекция, как бы это зоопарк, но по факту именно для новичка и без доната, конечно, лучше будет геймер, ГПУ, вот гик Мгм. коллекция. Потому что она, буквально я подсчитывал, плюс-минус 500 звездочек тебе надо поставить все 4 модельки. И ты уже начнешь зарабатывать эти звездочки каждый час 12 штук. Да-да. И уже от них уже отталкиваться можно будет потом собирать коллекцию зоопарка. Я извиняюсь, не прогрузилась картинка. Ну, большинство, конечно, я собрал сам и покупал на рынке уже, ну, задорого, за воксики. Так, вернемся к вопросу, без доната. С минимальным, если донатом посчитать, ну вот, собрали коллекцию и дальше уже раскручиваться. Это там уже намного проще будет, как только вы соберете. Ну да, можно сразу сказать, сейчас теоретически вот на рынке, если промониторить, то в среднем около 3 тонн стоит одна моделька из коллекции ЗУ. Да. То И есть получается около самое, 12 тонн стоит, чтобы начать вот с коллекции ЗУ хотя бы. да, да, это уже будет, ну, просто шикарный старт. Это 12 тонн и шикарный старт. Но еще И плюсом еще я вот тут людям как бы раз... смотри, можно Мгм. еще добавить буквально одну, вот 15 тонн, купить еще одну модельку, посмотреть на рынке, какая именно дороже за воксики, потому что я последний раз покупал за 3 миллиона. 3 миллиона воксиков. Это хватит фармить вам, ну, моделек, ну, просто ужас насколько. А так я знаю цены и по 5 миллионов Ты покупают. дешево, да, купил? Очень дешево. Да, да, да. Но это, ну, это и давненько было. От 5 до 8 миллионов сейчас покупают, Уже вот, да, да, на да. рынке. И буквально вот купить за 3 тонны эту модельку, продать и за даже 6 миллионов, и ну, вы из нее потом целую коллекцию еще одну выбьете. Да, да. Человек хочет с большим донатом зайти, тут, конечно, как бы разные ситуации. Можно закупить много, так же самое, зоопарка, пооткрывать слоты, купить зоопарка. Можно, опять же, тут зависит, если очень большой донат, можно попробовать и лидерборд выбиться. Там огромнейшие призы, ну там и конкуренция просто огромная. Но Дикая. плюс в чем? Ты заберешь приз в лидерборде, можно забрать приз в лидерборде, и у вас останутся еще те коллекции, которые вы покупали. И то есть их потом можно купить.
Тем же самым, как в моей стратегии, не обязательно покупать определенные изумруды и так дальше. Можно купить коллекции на тон, которые дают тон. Вот, допустим, комнаты. Кстати, шикарная была коллекция, одна из самых лучших. Она М, дает хорошие воксики и давала на тот, ну, понятно, на тот момент 0,02 это было максимально. Я считаю, она очень нерентабельная в том плане, что на нее очень много звезд тратится, чтобы поставить ее на фарм. То есть, Вот, так только тут мы же говорим сейчас за донат. ну да, да, да. На тот момент это было, ну, просто шикарно. Ты зарабатываешь и воксики, и, ну, я, конечно, не за донат покупал, я за звездочки, Мгм. 4000 звездочек. Потому что в основном, если такие модельки, они дают, ну, мало воксиков. А, я тут не покажу. Вот, допустим, она и дороже стоит, но она и намного меньше доход воксиков. Сейчас это я не беспокоюсь, да, за воксики у меня уже хороший доход, ну, много слотов, у меня 134, кажется, слота. То мне как-то уже не сильно. А поначалу же все равно надо будет, чтобы заниматься тем же самым строительством, надо будут воксики, какой-то определенный доход. А с новым обновлением же ввели, надо модельку еще и чинить. А чинится она за полстоимости в час, получается. У меня тут я буквально сегодня починил, не могу показать. Да, не могу показать. Ну вот смотри, я вот еще думаю по поводу вот больших донатов, да. То есть есть же варианты из всего коллекции, ну вот коллекции, которые сейчас представлены у тебя там на экране, акция, которая у нас сейчас идет, да, ну здесь по совокупности я вот особо для себя на данный момент ничего такого не вижу особенного. Ну единственное, может быть, коллекция гипс, но опять же у меня изумрудов хватает, их достаточно. Вот, но когда ты решаешь внести большой донат, тут встает перед тобой выбор. Либо ты, допустим, идешь по пути, покупая коллекции, которые приносят тон, но в среднем я уже рассчитывал совокупность покупки и окупаемости в районе около 2 месяцев выходит коллекции. Ну, если это не какая-то мега распродажа. И, допустим, если ты хочешь упереться именно в лидерборд, попытаться занять какое-то топовое место, тогда, следовательно, из всех акций, которые присутствуют, нужно вот выбирать именно та, которая приносит больше всего именно вот поинтов для лидерборда. Что ты думаешь по поводу шара вот этого Да, покебола да. или как он? Абсолютно самое лучшее, если брать именно для лидерборда, здесь будет шар, это 100%. Ну, если честно, я даже не помню, чтобы за такую цену было такое прекрасное предложение. Тут он дает 10 тысяч. Стоит он всего-навсего 7 тонн. Я Ну, правда не могу вспомнить, чтобы было так дешево. ну да, вот Приносил. 1700, 1800 звезд всего. Да. А он, по сути, дает, 1000. как многие коллекции поинтов. Но То есть надо включать голову, и можно будет заработать. ну, Причем путей заработка тут разные. Перепродажа, опять же, повторюсь. Можно пассивно заработать, можно врываться в лидерборд, можно с доната, можно без доната. Ну, короче, тут очень интересно сделали. Тут вообще, кстати, отдельная благодарность разработчикам. Просто, ну, шикарно. Мне очень возможности нравится. тьма. Да. Не тупое клацание по экрану и все. Кто больше наклацал, тот больше заработал. А вот есть и реальные возможности проявить все свои там способности, которые у тебя есть. Либо способности торгаша, либо там способности быстро все собирать, да, там и усидчивости. То есть, На удаче очень. да, Я да, да. знаю, в группах, ну, участвую, общаюсь с людьми. Есть люди, которые, ну, вот реально очень везет на модельки, просто капец как. Смотри, вот у нас буквально тут, 2 недели назад был обмен, получается, вокселя на тон. Обмен на это происходит ежемесячно, почти каждый месяц. Ну, там в канале официальном писали в вокселе, да, что каждые 2-3 недели, но по факту это происходит раз в месяц. Ну, то есть, вот, я сколько уже засекал, то есть каждый цикл, каждый месяц обмен вокселя на тон и лидерборд. Соответственно, ты сколько зацепил уже обменов этого вокселя на тон? Так, я попал на 3 обмена. Кстати, в начале оно и было через 2 недели, если я не ошибаюсь. Это просто не изменили информацию. Эм, Первый обмен у меня был 8 тонн. Второй обмен вообще у меня что-то копейки были. Тут просто ввели систему, э, твоя активность. Сколько ты собираешь, сколько у тебя слотов, сколько ты задонатил. Очень, конечно, влияет донат, потому что, ну, естественно, во всех играх поощряется донат, в первую очередь донат. Да, да. Реферальная, само собой, система. И вот это вот все вместе, даже сколько ты в игре находишься. Там где-то в группе есть список, за что
ну, как считаются, там определенные, видно, очки есть, у тебя засчитывается и выдают определенную награду, сколько ты сможешь обменять. Ну, Ну, мне кажется, это сделали хорошо на самом деле, потому что, ну, как ты играл, как ты участвовал в жизни проекта, то столько ты и заработал. да. Я Но заметил, что пока, основной параметр был в основном это количество собранных моделей. Один из самых главных параметров. ну, у меня в общей степени собрано где-то 2000, наверное, моделей плюс-минус. Вот забыл я это посмотреть. Не я посмотрел сколько, а на модели не обратил внимания. Но на тот момент у меня было 1500 на прошлый обмен. Цель вообще проекта это ТГЕ. Как бы это как бы поощрение игрокам, способ ну, заработать на протяжении вот просто игры. М, Мне кажется, ну, это круто даже немного, но это тоже круто. Я тоже считаю, вот народ негодует тут, в основном в обмены, даже у меня там в телеграм-канале, на ютубе под роликами в комментариях все там пишут, и в других соцсетях меня тут обвиняют, что это все, я тут мошенничество рекламирую, потому что на обмене людям там не дали обменять воксель на том, что уронили курс там до неимоверных цифр. Я привожу простой вообще пример людям. Предложите мне хоть один, ну назовите мне хоть один бот, который вам с промежутка своего старта до раздачи токенов, до ТГЕ, да, там, листинга, давал вот в этих промежутках хотя бы что-то заработать. Но Да, нету да. таких проектов. По крайней мере, сколько я участвовал, таких проектов вообще не было. А смотри, получается, у нас Эмеральда на тон уже было два обмена, по-моему, если я не ошибаюсь. Ты хоть один зацепил, менял уже Эмеральд на тон, или к тому времени у тебя не было таких коллекций? Первый, я вроде бы совсем какие-то копейки, я даже не скажу сколько, очень мало, потому что, как я говорил, у меня стратегия была определенно собирать коллекции на тон. И, кстати, я не помню, я не сказал, что в основном то, что я заработал, это $1000, это было за буквально месяц. Я 2 месяца этих шел определенно к своей цели, я поставил цель. И заработал я, можно сказать, не за 3 месяца эту 1000, я эту $1000 заработал за месяц. Ну да, при Как-то так. большом инвентаре, то есть, ну как я вот как твой Да, инвентарь да, сейчас вижу, то в принципе да, ты 2 месяца трудишься на свой инвентарь, а потом инвентарь начинает трудиться на и тебя уже. сейчас я, ну, я очень хорошо буду зарабатывать. У меня сейчас на данный момент сегодня я зарабатываю 6 тонн в сутки. И собрано у меня уже, вот я зашел в кошелек, у меня 35 тысяч звезд. Я собираю дальше звезд, я специально не покупаю коллекции. Опять же, я стремлюсь, у меня вот промежуточные цели были 2 тонна, 5 тоннов, и сейчас цель 10 тоннов. Единственное, что сейчас как бы новое нововведение диаманты, и мне надо будет потратиться по-любому на диаманты купить. А так бы я бы уже бы через пару дней собравши, я бы уже добил свою уже третью цель 10 тоннов. А извините меня, 10 тоннов это уже довольно-таки огромные деньги в день. 30 долларов в день зарабатывать это достаточно неплохо, я так скажу. Да, да. Не везде даже на реальной работе можно столько зарабатывать. Ну, я не говорю уже про каких-то такие квалифицированные профессии, а на обычных, да. Вот вопросы с Эмиранты. Сейчас, на следующий обмен, я уже подготовился. Прошлый обмен, второй получается, я заработал 30 тонн, но тогда у меня не сильно много было коллекций. Как бы я уже достаточно их купил, но я повторюсь, я прокачивал все свои модельки на 8 часов. А оно там забирает 200, так 30, 60, 210 изумрудиков только на одну модельку. А у меня их 232 на фарм поставлено. То есть огромнейшее количество у меня изумрудов ушло на прокачку своих моделек. Опа. Смотрел, у тебя вообще большая реферальная система, приглашал ты друзей или нет, и вообще из твоих, ну, окружения твоего близкого друзей, я не говорю о каких-то там посторонних людях, да, там где-то в общих чатах и в Телеграме, а хотя бы вот из твоего окружения друзей, родных, там кто-нибудь играет еще в Окси? Э, Смотри, я приглашал друзей, начну сейчас за друзей. У меня несколько человек позаходило, но после нашего, вернемся к прошлым играм, хомяка любимого, Мгм. когда мне веселые путешествия послали, когда я бегал, ну зайдите мне, зайдите за ту новую карточку. Никто не захотел, ну не поверили в проект. В Да, да. принципе, я как бы не осуждаю их, я сам поначалу, как я говорю, я зашел и вышел. Потом я уже вернулся и не жалею об этом абсолютно. Ну, очень круто получилось.
А так у меня, получается, играет сын, я его подсадил, как я уже говорил, и мама. Играет мамка даже. Молодец какой. Да, конечно, там, ну, не сильно, не такое, как у меня. Я очень много времени потратил, сил потратил, огромнейшее. Поэтому у меня такой аккаунт. У них там послабее, и они себе зоопарк не собирали, они гик. И понятно, да, моделек там очень мало. У них вместе взятых будет, наверное, в раза два меньше моделек, чем я собрал. А я ж не только собирал, я плюс еще и покупал, мониторил рынок, ну, тратил время. Да, да. Да. Я тогда вот приглашал людей, это ж как раз мне надо было на обмен, я приглашал. У тебя шикарный процентаж активных игроков. То есть у тебя из 14 12. У меня из 400 24. Это по просьбе заходил, зайдите, пожалуйста, хотя бы 10 моделей. Есть тут много людей, кто по 10 моделек просто создали и все, они Ну да, играют. да. Ну, я понял, да, чтобы вот этот параметр побить. Да, чтобы засчитал. А так вот по факту, вон один человек 700, 2, 3, 4 получается. Из 12, получается, играют 4 человека. Из них вон мама и сын. Ну, то есть 50% твоих активных рефералов это твои родные. Да. Да. Кстати, я извиняюсь, я забыл сказать, когда я начал играть, это вот я вот забросил, потом я начал опять играть, и буквально дней 5 прошло, я занимался перепродажей, и уже довольно-таки нормальный капитал себе собрал, и я выловил золотой домик. А на Ага. тот момент это была лучшая моделька, и, очень Ну, круто это было, билдинг очень, голдовый, да? да. И я его продал, он по себестоимости стоил, я не помню, надо, Ну, в кстати, районе глянуть. 13, там, 15 тонн он стоит. Да, я его продал за 30 тонн. Тогда я полностью удостоверился, что точно здесь можно хорошо заработать. За 30 тонн. Да. Я Инвестициями экстрим можно билдинг 24 один тонны. раз продал. Экстрим билдинг один раз продал, 30 тонн. По минимуму прайсу за 30 тонн он улетел. И у А меня я, на втором аккаунте до сих пор висит один экстрим билдинг, но их уже, к сожалению, вообще не покупают. То есть у меня этот аккаунт обнулили. Вот. И там до сих пор он, билдинг этот на маркете стоит, но его никто не берет, он за 30 тонн все равно там стоит. Но на то время, если экстрим билдинг было найти, это все. 30 тонн, это да. $120, без донатов можно было сразу шлеп, вот уже на ходу заработал больше, чем в 5-10 телеграм-ботах одновременно вместе взятых. Ну и напоследок, что ты можешь пожелать, так вкратце, зрителям, да, ну и начинающим игрокам, те, кто играет давно, какой-нибудь такой мега-совет? В первую очередь не спешить, не расстраиваться, что у вас сразу кнопки бабло не появилось, а разобраться в игре, разобраться в рынке, узнать, какие модельки сколько стоят. Потому что поспешите, вы можете продать хорошую модельку задешево. Или наоборот вообще разочаруетесь, уйдете с игры и вам, это будет ошибкой точно. Я вам по себе говорю, я уходил и вернулся, и об этом полностью не жалею. Я абсолютно начинал тоже без доната. Просто немножко потратить времени, немножко терпения и разобраться в игре. Это основа. Ну, замечательно. Спасибо тебе большое за то, что ты вот открыл, может быть, кому-то глаза на новые функции, да, либо вообще в совокупности на всю игру. Возможно, благодаря тебе кто-то вернется вновь, кто бросил играть, да, и сможет что-нибудь заработать. Ну, я благодарю за то, что ты уделил мне столько времени, мы уже тут очень долгое время записываем. И спасибо. Вообще, спасибо за вот это интервью. Это для тебя как бы первый раз, ну и для меня тоже. Ну и будем прощаться. Всего доброго. Всего доброго.